Так, точно. Мгм. Я что-то на ютубе стрима не вижу. Всем доброе утро. У нас Всем привет! сегодня специальный гость, как это уже было не один раз. Всем здравствуйте. Я, наверное, тебя в описании не добавил, я смотрю. Сорян. Доброго дня, ребят. Не, Доброго дня. в описании есть, я потом добавлю в этом еще. Так, всем доброе утро еще раз. Тема
Есть. Музыка нормально, убавить? Супер, вот так вот она. Всем здравствуйте. Так, Спасибо огромное. Ничто не истина. Маг, Гелендваген, Автомир, Драйвер. Спасибо, ребята, огромное. Пишите, кто еще есть в чатике. 6 зрителей, 4 лайкосика. Поднажмем, поднажмем. Не забываем делать репосты также. А вот, музычка. все, я убавил. Музычка, кайф, кайф. Просто это второй, кстати, канал Драйвер, ребята. Сейчас он у нас на фоне играет. Тоже заходите, подписывайте, поддерживайте, как говорится. Итак, Драйвер. Шаг Итак, за шагом запрещен. Что да. за тема разговора? Тема, так прям можно в теме, в принципе, все это прочитать, как оно и есть. То есть запреты, которые на территории Германии, как бы это прискорбно не звучало, есть всякие разные. И я такую давно уже хотел об этом рассказать. Мне как-то один человек даже спрашивал об этом, с которым я очень хорошо общаюсь, и не один день уже общаюсь. И он меня попросил как-нибудь, вот, давай, сделай там ролик. Я что-то ролик как-то неинтересно, а тут просто вот со стримами начали, это так удобно, и просто я вот решил рассказать на стриме, что вообще бывает, что происходит, какие законы бывают. То есть это такие веселые, ну как сказать веселые, они называются на самом деле типа веселый закон, да. Ну, есть разные, есть печальные, конечно. Это все, как бы сказать, вещи, которые были с теми или иными событиями связаны. Некоторые, конечно, сейчас буду читать, рассказывать. Я это, соответственно, все взял тоже эту информацию в интернете, Старший но брат, приветствую тебя. оно как бы все это удостоверено. О, добрый день. Старший брат, здравствуй. Мага, здравствуй. Ничто не истина. Чеканок. Всем привет. Все, кто находится на трансляции. Благодарю всех за то, что вы пришли. Соответственно, мы начинаем. Это 17, 17 забавных законов из 17 Германии, забавных законов. граничащих с глупостью. Ну, Да. интересно, что же за первая глупость такая у нас в списке глупость номер один? Глупость номер один. Это вообще интересная вещь. Это купание в канализации запрещено. Нет, почему? Запрещено. Обидно, Купание в канализации. обидно, соответственно, кто в детстве не любил встречаться, Just Play, привет. чтобы полежать в помойке. К сожалению, официально это не разрешено, потому что для Нельзя? купания в канализации требуется А как я тебе... разрешение требуется. То есть, если ты Его хочешь, можно получить. да, ты можешь как бы разрешение, Just Play, здравствуй, ты можешь взять как бы себе разрешение, тебе надо у города спросить, что можешь в канализации покупаться. Видишь, А, нормально? тебе уже смешно, это как бы звучит абсурдно, но это факт. То есть Круто. от этого нам не уйти. Но все-таки, Эм, видишь, не совсем запретили, все-таки можно подойти и сказать, ну ладно, иди покупайся. да. Ладно, Ну, это как бы, наконец-таки, ребята, у меня да. разрешение в канализации покупаться. Го за мной. Да. Ну, как бы, как-то вот так. Как-то вот так. Это не я придумал, и не мне это отменять. Говорят, это Просто круто. читаю факты. То есть, глупый закон номер один. Купание в канализации запрещено. О, Э, мышьяк, привет. где этот человек? А вот, 2. Блин, вот если бы ты был здесь мышьяк, я бы понял. А так это 2-2. Я думаю, как 2-0. Как без этого 2-0 жить? в Жить-то как без этого? 2-0 в Цуцундре. То есть я понял, что это ты. Здравствуй еще раз. Человек с юмором. Just Play. Как жить без этого? Вот Just Play. Я вот тоже думаю, как жить без этого? Я здесь 19 лет живу, думаю, блин, чтобы в канализацию пойти покупаться, мне нужно разрешение. А его Подожди. довольно не так просто получить иногда. Ролики на То есть фоне. все-таки ты задавался этой целью? Да, я такой думал, ну почему? Ну, как бы, знаешь, в России жили такие, в лужи там, лужи мерили, в Кирзухах, да, там, купались там. Да. А А, как еще? Раз туда ногой, да, залез. да, а тут, Это у всех было, мне кажется. да, а тут такие хоп, и типа, ну, надо разрешение спрашивать, а для русских это вообще дико, когда ты все делал без разрешения, а тут надо тебе еще спрашивать кого-то, да? То есть, Не, ну все, тогда первым. Я теперь знаю, что я буду делать первым, когда приеду в Германию. Сразу да. в канализация купаться. А мне кажется, может, все-таки черепашки ниндзя существуют?
Так я об этом тоже думал, потому что у нас вот эти, которые пиццу развозят, они подъезжают к канализационному люку и стучатся. Понимаешь? Слушай, с уважением причем. Я в детстве тонул в силосной яме, катаясь на плотах. О, я знаю, что это такое. Это силосная яма. У нас тоже такая была штучка. Это страшно, да? Ох уж немцы, не по-людски как-то. Согласен. Я тебе сейчас буду читать закон номер 2. Потом, пожалуйста, кому интересно, напишите в Безумие чат. номер 2. Безумие номер 2 из 17. Вы потом мне, пожалуйста, прям в чат, прям бомбите чат и напишите, это безумие или нет. Я когда сам первый раз это прочитал, я ржал, и у меня пришла эта идея показать это вам, то есть рассказать. Это безумие номер 2. Атомные бомбы. Закон запрещает взрывать атомную бомбу или любое другое ядерное оружие. В противном случае... Почему? Подожди, ты дай договорить. В противном случае вам придется сесть в тюрьму на срок до 5 лет. Кажется довольно безобидным по сравнению с эффектами атомной бомбы. Если, в принципе, атомная бомба рванет, то ни одной, На 5 лет. то ни одной тюрьмы в радиусе несколько тысяч километров толком-то не будет существовать. Непонятно. Может, она маленькая такая, карманная у меня. Ну чего? Карманная тюрьма или карманная бомбочка? Карманная маленькая атомная бомбочка. Вот, я вот и немножко вот... А если я взорвусь как бомба, знаешь вот это выражение? Я сейчас взорвусь как атомная бомба. То есть Да. раз и на 5 Ты лет. горишь как огонь, я, да? Да-да-да. Раз все, вот все, он, кажется, взрывается. Вот. Сюда его. Just Play пишет, блин, это Беспредел. вообще беспредел. Я согласен. То есть тебя посадят на 5 лет, а то, что ты атомную бомбу как бы сказать, запустил в ход и много людей убил городов, это как бы нормально, да? А то, что на Ну, 5 лет сидеть придется, это, конечно, вообще непонятно. И Не, ну из-за это этого... меня останавливает сразу, я задумываюсь такой. Да, и смотри Ну, не тебе... сегодня. И 2-2 пишет Чеканок сразу в канал. А атомную я могу или водорода? Нет, это именно про атомную бомбу. Водородную, как бы, ты можешь ее взрывать, в тюрьму не сядешь. Как бы, да? Легко. Да. Легко. Нужно... Водородную нужно. Водород... Водород. Кстати, мне надо посмотреть разницу между атомной и водородной, да? Где больше урона, да? Потому что... Водородная жахнет посильнее будет, радиус взрыва и вот это вот. Видишь, я в этом не шарю. Там единственное, что после нее она заражение. Смотри, старший брат что пишет. Они у всех прям под шконками лежат. Да. Да, я бы сказал, даже Здорово. когда этот глупый закон читаю, я бы сказал не под шконками, а знаете, как было лет 20 назад, как у тамагочи у каждого в кармане были такие брелочек, и как бы у каждого такой брелочек есть, типа, Да. ща рванем, типа, да. Ща. Водородную. или Да. как? Ну, как бы, А. ты представляешь, вот это реально в тюрьму на 5 лет безобидно по сравнению с эффектом этого, да? То есть, Не, ну а чё, ну если ты в канализации купаешься, как бы там и понятно, что вот Да. можно, как бы, тут уже все ясно. Так, давай, закон номер 3. Забавный, граничит с глупостью. Действительно очень интересный закон, да, блин, это... Нравится? атомный бомб. Не надо, ну обалденно вообще. Подожди, это только начало. Это только Я начало. хотел кое-что еще сейчас, пару ссылочек, секундочку, пока здесь народ собрался. Давай. Как вообще, как вы считаете, вот уровень глупости, вот напишите в процентах просто в чате, мне просто интересно. А я бы сказал, огласите весь список, пожалуйста. А потом Подожди, оценим уже. не понял, что было такое. Где что было? Мотивация, это... Понял, это что, донат пришел? Сейчас посмотрим. Сап. Секунду. Блин, я только хотел что-то написать, теперь я забыл, что хотел. А что такое? Вот, мистер Кровавый, 150 рублей. Да Мотивация. ладно, кровавый, да, блин. да, Ты что кровавый. творишь? Благодарю Здорово, тебя здорово. вообще. Вау. Я слышу звук такой, не понял, а где, чего, как, почему? Почему не работает? Супер, благодарю тебя. Так, ссылочки на канал, который сейчас вы видите, он показан. Это мой канал, Драйвер Гараж, который клипы на фоне работают. Плюс Чеканок, подписывайтесь. Ставьте на комментарии, не забывайте. Да, по Чеканок, комментариям вас найду и могу залезть. Чеканок вас найдет по комментариям или не по комментариям, он вас все равно найдет и достанет. И вы ему все равно пишете. Это не Всё равно самое... напишет. Лайкосик лови. Егор, спасибо. Это не самое глупое, что есть, написал. 2-2. Всем привет. Немного задержался. Кровавый, блин. Ты мне... Спасибо, Ты то, что ты вернулся, ты меня напугал еще больше, потому что
Я не ожидал. Спасибо за донат, спасибо за доверие, за поддержку. Всегда, блин, очень рад пообщаться с тобой и вообще. Так, поехали дальше. Че, я выключил кое-что? Секундочку. Так, ну что, переходим к третьему пункту. Если Чеканок просто в ФСБ... Да. Человек просто в ФСБ работает. А я записываю, как ты думаешь? Ты что думаешь, он там сидит, у него блокнотик с Всё, карандашиком, всё. таким черно-белым графитовым стержнем сидит, каждый записывает. Так, номер 3. Не идти в ногу с мостом. Категорически запрещается переходить мост прямым шагом. Этот забавный закон из Германии на самом деле имеет смысл, потому что причиной его является возможное резонансное бедствие, вызванное звуковыми волнами. Да. В 1831 году мост в Соединенном Королевстве рухнул, когда 74 солдата маршировали по нему в непосредственной близости. То есть одним шагом, да, так получается, вот этот раскачали его, и он реально рухнул. Да. Закон физики. Это, в Это, да, принципе, вот, забавный закон, да, но да, да, который да. имеет свою силу. Да, Физическую силу, я бы сказал. да, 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 да. Этот, да. Короче, это все понятно, физика, я бы тоже сказал, в этом случае только физика. Анимешник, салам драйвер, здравствуй. Здравствуй, анимешник. Вчера пообщались неплохо. Четко приходи, смотри, располагайся, пиши свои мнения по вот этим вот глупым законам. На карточках надо... На корточках. на корточках надо... на корточках? Все, все, все. Я намек понял, так и будем делать. Поскольку не будем задерживаться долго об этом, мы все поняли, физика... Прошу прощения, немножко отойти, драйвер, я буду попозже. На чуть-чуть. Да-да, X, RC... Физика это сильно, а физическая сила еще сильнее. Да, и я думаю, они просто раскачали вот этим вот волнами, да, то есть вот этим одним тоном все раскачали, и он, соответственно, получается вес, там, масса, все дела, и по факту. Да, да, тут физика работает. Так, драйвер, привет, здравствуй, зомби, здравствуй. Чеканок может на руках пройти мост. А это, кстати, факт. Тоже факт. Потому что у него как бы свои приколы. Да я думаю, да, он перевернется ногами кверху и на руках пройдет. Ему только надо, когда он будет на руках проходить, наушники снять, чтобы он эти наушники, вот эту дугу, чтобы не пошоркал. А так, в принципе, да. Перейдем к 4 пункту. Не будем задерживаться. Так, что-то музыка такая. Надо убавить ее чуть-чуть. А что ты будешь делать? Секундочку. Так, пункт номер 4. Это пьяные свадьбы. Сразу такие все, чего? Пьяные свадьбы, ну как бы в России свадьбы, пьянка, там все нормально, да. А здесь получается вот так, то есть пьяные свадьбы, да. И это серьезная вещь. Очень серьезно. Брак в Германии действительно, если со стороны не сознавали или не знали, что это брак, это означает, что мерзкие псевдосвадьбы а-ля граф Олаф, серия неудачных событий. То есть в качестве альтернативы вы можете просто пройти наш свадебный тест, пока вы пьяны, чтобы проверить, готовы ли к большому шагу. Все. То есть, получается, для меня этот закон абсурдный. Он, конечно, абсурден, но по факту, да, если ты пьяный и не понимаешь своих действий, как бы не сознаешь, все, и как бы тогда не считается, соответственно, то, что ты как бы делаешь там бракосочетание, участвуешь, то есть не работает так. Да, не готов ты большому шагу. По факту тоже. Ах. Номер 5. Пошли в сломы шахматы. Дота. Да. Номер 5. Смертная казнь. В Хессене для грабителей фактически, согласно законам земли, Гессене грабители могли быть приговорены к смертной казни до 2018 года. Однако, поскольку это уже было запрещено федеральным законом, закон больше не применялся в течение длительного времени. С тех пор его отменили. Но это все еще висело. То есть у нас закон о смертной казни,
как бы давно уже ушел. У нас по факту у нас в Рашке очень большой процент разводов. Да, это связано с одним большим пунктом, потому что делают это все 18-19 лет по глупости, и все. И потом, получается, через полгода, через год такие, ну, понятное дело, надо... Они сделали этот шаг неосознанно, и все. И дело дошло к разводу. А развод, как мы знаем, он дороже свадьбы. Так что это было очень глупо с их стороны. Это как бы их право, но что поделать? Ничего не поделаешь. В двух смыслах, да. Да, в двух смыслах, согласен. Так, закон номер 6. Тоже, кстати, на той же земле Гессен. Интересно, почему такой интересный. То есть зонтики бежевого цвета можно использовать только бежевого, постельного или песочного цвета. Тот, кто испортит идиллию города цветными или черными зонтиками, должен заплатить штраф. Интересно. Ну, то есть Бад Зоден Аллендорф. Какой-то город там, я не знаю, в Германии. Там на это где-то километров 200-250 от меня находится. И там именно вот эти у них зонтики должны быть определенного цвета. Но это бред какой-то, да. Но это, по крайней мере, бред. Такой закон кто-то придумал. Его утвердили на законодательном уровне. Непонятно. Вообще. Самый прикольный пункт сейчас, я добираюсь до него, это пункт номер 7. Я его увидел, тоже мне по какой-то мере понравился, потому что напрямую связан с автовождением. Как бы я за рулем автомобиля много нахожусь. И для меня это, конечно, было очень весело. То есть, во-первых, вождение голышом не сказано, что водить машину в обнадеженном виде запрещено. Как бы вождение голышом запрещено. Но нигде такого ни одного пункта не найдешь ты, чтобы это прям подтверждалось. То есть там было написано, что это запрещено. Но это карается штрафом и преследованием. Считается это преследованием, карается штрафом в 40 евро. То есть ты будешь за рулем сидеть голый, 40 евро штраф. 40 евро это, если, скажем так, по 80 рублей взять, то есть это где-то 2400 рублей штраф, если ты будешь сидеть голый за рулем. Такие вот дела. Здесь как бы есть еще более абсурдные законы в плане секса, как бы. И это вообще... Можно, конечно, углубить эту тему, но там вообще, говорю, такие веселые вещи иногда бывают. Но я просто сейчас выбрал именно 17 таких, которые прям связаны с теми или иными областями, с разными. 17 вперемешку. Это закон номер 8. Не менее глупый, но все же. Слепые водители, согласно правилам дорожного движения, слепым людям разрешено парковаться на автостоянках жителей на срок до 3 часов. В условиях ограничения парковочных ограничений там имеет смысл без водительских прав. То есть я уже читаю это, я такой, как так, да? То есть, во-первых, слепой водитель. То есть, получается, человек, у него нет зрения. И он как бы на законодательном уровне, как бы ему разрешено парковаться на автостоянках жителей. То есть, если есть вот у нас, допустим, вот квартиры, есть дома, и у них свои приватные парковочные места. И там разрешено парковаться будет слепому. То есть я как зрячий, как бы нет. Но если вот я вот ослепну, скажем, мне будет можно парковаться. Но если я ослепну, как мне там можно будет парковаться? Я по факту не смогу просто передвигаться на автомобильном средстве, потому что дорогу-то я не вижу. Непонятно вообще. Так, дамы и господа, вы находитесь на трансляции драйвера. С вами Чиканок. Всем Вот он, огромный вот он. привет. Чат, здорово. Что у вас тут? У На нас чем тут остановились? довошел до 8 закона, не менее Да ты ж- веселый, и там Так.
И там, я как слепой водитель, мне разрешается парковаться на личных парковках, то есть на приватных автостоянках жителей до 3 часов в Ага. условиях ограниченных парковочных ограничений. Там имеет смысл даже без водительских прав. Ну, то есть, понимаешь, я вот сам вот это читаю, и в голове не укладывается. То есть я сейчас как бы водитель автомобиля, мне Слепой. слепой. Слепой водитель автомобиля. Да, слепой А водитель чё ж вы меня автомобиля. сбили? Что ж вы меня сбили? Что ж вы меня сбили? А, вы слепой. Ну, Да. простите, простите. Ну то Простите, что-то. я вам машину помял. Я вам Но машину помял. за рулем автолюбитель, автоводитель, там, я не знаю, 3 часа ты можешь парковаться на приватной Где парковке. хочешь. Ну, Где нет, хочешь. на приватной Ну, парковке именно жители автостоянки, у которых, допустим, жители, у них есть своя частная автостоянка. Там жители какого-нибудь там в районе каком-то, я не знаю, знаешь. а, Все это продумано. То а, есть в городе, где все должны платить, слепые тоже должны платить, хотя они ничего не видят. слепые тоже должны платить. Как ты так сказал? Слепые. Слышите, слепые? Вы тоже будете платить. Вот. Но, Да, если что, все будут вы, платить. вы Короче, это... 3 часа можете э, вот здесь постоять. да, теперь пункт номер 9 касается меня напрямую. Вообще прям. Ого. За- Ого. Это ты зас- прям на тебя прописан. Ну, у меня такое было уже. Короче, засыпание на работе. Если вы засыпаете на работе и в результате получаете травму, например, падаете со стула или считается производственным несчастным случаем, то есть, получается, если я на работе уснул, ну, я устал как бы дома, а на работе уснул на рабочем месте, какой-нибудь произошла авария, несчастный случай, как бы мне надо страховка, все дела, то есть, ну, по крайней мере, все, что связано с работой, Ага. за это берется страховая компания, то есть, это как считается как Это нормально. несчастный случай на работе, Несчастный. Да. производственный несчастный случай по-русски. И это как бы, Забавно. это начинается, производственный несчастный случай в Германии начинается с того момента, как ты вышел с дома в сторону работы. Представляешь? Ого, То есть, ого, то есть прям только за порог ступил, все, ты на да, работу то есть, уже, если да? ты выходишь на А, работу, я на работу выхожу в 5 утра, допустим, с дома, и дорога считается до работы тоже рабочим временем. да, да, да. Ну, она как бы, она не оплачивается, но если какая-нибудь авария пройдет в это время, когда ты двигался на работу, как бы страховка будет уже, соответственно, другая. Не твоя приватная, а именно та. Знаешь, вот это Все, весь... понятно. Слушай, ну это даже прям не забавный, забавный закон. Ну, Нет, работающий в это... сторону, Да, я в сторону потому что, знаешь, гражданина. часто происходят автомобильные какие-нибудь аварии, там ты едешь на работу на машине, тебе кто-нибудь подрезал или кто-нибудь уснул, там врезался, там всякое бывает, да, ну... Конечно. От этого никто не застрахован, потому что движение сильное, постоянное, и, соответственно, такие вещи, как бы они тебя... Ну, то есть ты-то не виноват, ты едешь на работу, да, все нормально. А тут бах, такая фигня. Ну, бывает. Не будем о Не грустном. бывает. Не бывает, да. Да, Давай. теперь Переходим переходим дальше. к фактам, которые, в принципе, вот многих жителей бывшего Советского Союза, прям Казахстана, прям сильно касается. Сильно. Это пункт номер 10 смешных законов. Это мойка автомобилей. Она запрещена. Ну, то есть, поначалу, когда русские приезжали, там, да, прям возле дома машину помыть, прям хлебом не кормили, да. Но это прям... Да милое дело. Ну Это, что ты, это господи. перевоспитывается. Это очень штрафуется сильно. А шо, у вас не так? Нет, у нас не так. Мойка автомобиля запрещена. Запрещается мыть машину на грунтовом грунте. В противном Да. случае химические вещества в чистящих средствах могут свободно просочиться в пол. Допускается мойка в гараже или на бетонном основании без слива. То есть, А куда водичка-то потом денется-то? если она будет на бетоне, она просто от солнца нагреется, испарится и все. А если она слив идет, то есть в канализацию, в канализации у нас фильтруется А в водичка, канализации мыться нельзя. в канализации она все сливается, которая она там фильтруется, эта вода как бы потом питьевая становится, ее чистят там ужасно как, да. И, соответственно, чтобы вот эти всякие химические средства не попадали туда, то есть это когда будет питьевая вода, да, которая дождевая, да, тоже. Соответственно, нельзя. Это был пункт номер 10. Это я уже давно его знаю, ну что поделаешь. И из-за этого и сейчас у нас моек понатыкали, вот этих понастроили, мойки, вот эти вот приезжаешь, моешь, все хорошо. Автомойки. Да. Вот эти автоматические. Да, да. Да, Есть, показывал, да, я поэтому, мне уже человек один спрашивал раз 5, я говорю, да, возьму время, будет погода, я обязательно поеду, включу камеру, покажу как-то, что я делаю, на мою. да, Это да. будет
в ближайшее время обязательно. Так, пункт номер 11 из 17. Это на нашей земле, где сейчас я проживаю, Северный Рейн-Вестфалия, действует следующее. Если государственный служащий умирает в командировке, это считается завершенным. Мужчина, то есть, ну, получается, если он в командировку поехал Так. и сделал свое дело или не сделал, какие-нибудь у него там были там важные дела или что, и вдруг у Ну, него там, рабочий момент. да, стало плохо там, да, во время работы, как бы, но еще государственный служащий, это вообще, то есть, все. Это много чего акцептирует, и на этом все это закрывается. Ну, как бы, я вообще некоторые вещи не понимаю, которые связаны с государственными служащими. Про это можно вообще тут разговаривать часа 3, 4, 5. Тяжело. Там у них там всякие свои законы, тяжело очень. Ну да, да, они уже, у них уже даже немножко юридические к ним уже да, эти относятся законы, это уже гораздо Да, глубже и серьезнее, чем да, к да. обычному Да. смертному, так И, скажем. да, один, конечно, подпункт под этим 11 есть, когда мужчина снимает автомобильные шины, допустим, колеса меняют с летних на зимние, как я это делаю постоянно. И согласно немецкому законодательству, я должен их снимать только при парковке в гараже. Понимаешь? А у нас гаражи настолько узкие, я даже с машины иногда просто вот нормально, вот в зимней куртке мне тяжело вылезти с автомобиля, надо мне все время смотреть, чтобы я дверью об стенку не ударил, потому что они очень узкие, ужасно Ага. узкие. Но нельзя. Нет, Но запрещено. То нельзя. есть На возле на гаража... улице не можешь. Нет, нельзя. На улице запрещено, то есть можешь в гараж заезжать, там менять колеса. А там не то, что ключ вставить, чтобы колесо открутить, под домкрат там вообще, про домкрат даже речи не идет. Глупость полная, она, то есть сама себе эта глупость убивает. Да, номер 12. Велосипеды не в гараже в целях противопожарной безопасности. Хранить автомобильные колеса в гараже тоже нельзя. Пока, но всегда ли машину нужно ставить без шин? А то есть, получается, у тебя в гараже стоять должен автомобиль. Автомобиль у тебя, соответственно, на колесах, да, то есть у него баллоны, там, резина, все дела. А по правилам целях безопасности, противопожарной защиты, там, да, тебе нельзя колеса хранить в гараже. То есть ты должен перед тем, как заехать в гараж, снять колеса, заехать на тормозных дисках, поставить машину в гараже, а колеса будут на улице. Ну так, если считать этот закон, понимаешь? Жестко как. То есть колеса по этому запрещено. Смотри, не перепутай. Да. А потом на тормозных дисках пойдешь на работу, скажешь, что там это искрит, да? Ну, ничего. Что-то не то. Еду по рельсам еду. Ну ладно. Да. Ну вот такая вот глупость, и над этим можно смеяться, смех смехом, но такой фигней занимается она, честное слово. Гениально, пишет анимешник. Да, в подвале или на спецсвалке. Да. Ну, вот так вот. Все. Специальные... Есть некоторые колеса хранят прямо, допустим, где едут в ремонтную мастерскую, да, где масло там менять, все. И есть такой сервис, то есть ты платишь деньги, и у тебя там лежат эти колеса, то есть летние или зимние резины, у них хранятся, да, чтобы тебе не дома их хранить. Потому что на законодательном уровне это как бы запрещено. Еще бы я кому-то деньги платил, чтобы у него колеса мои лежали. Что за бред какой-то? Не понимаю. Да. Ну и у всех они дома лежат, как бы вот закон есть, но... Логика вышла из чата. Непонятно. Да. Да. Логика вышла из чата просто. Да. Логик, здесь надо думать не логикой, здесь надо думать это не глупо немецким умом. Так, пункт номер 13. Так. Очень классный пункт номер 13, связанный с оружием. Мы сегодня уже говорили про бомбу. Как думаешь, какой вид оружия сейчас я тебе скажу? Рогатка. Почти. Подушка. Подушка. А что подушка? Вот слушай сейчас, я это недавно сам тоже прочитал. Вот этот, кстати, пункт я уже видел месяца 2 или 3 назад. И это было еще один толчок к именно этому стриму, чтобы я быстрее прям сменил и выкинул. Точно, молодец. Вот так большинство и делают. Отлично. Нет, правда, потому что здесь такая тема есть.
если что-то сломалось, это легче отремонтировать, это просто взять новое, поставить и все. Так же, как и с резиной. Допустим, в последние годы у нас очень слабая зима, и я этому не исключение. У нас на втором автомобиле, на семейном, стоит просто зимняя резина круглый год. Одеваю ее, ездию 3-4 года, снимаю, выкидываю, ставлю новую. И у меня нету на этот автомобиль еще 4 колеса запасных. Нет, все. То есть мы на этой резине ездили 4 года, выкинули, поставили новую. Все. Самое Ну да. проще. Самое проще. Короче, пункт номер 13. Подушка как оружие. Если происходит, слушай, если происходит бой подушками без согласия, удар может считаться оружием. Важно то, как жертва воспринимает ситуацию. Так что берегитесь следующей ночной вечеринки, где будет бой с подушками. Потому что если ты можешь дать подушкой кому-то по голове, у него будет сотрясение мозга, это будет считаться... Заява. Да, это заява, заява это одно, это статья. А это... Я. А там могут еще и закрыть за тобой Срок. решетку. Срок. Решетку за тобой могут закрыть, да? То есть Что делаешь? наручники. За что сел? Да я подушкой ударил того чувака. Да. Бывает анимешник. Вот смех смехом, ну, к сожалению, бывает, да. Так, номер 14. Тоже очень, конечно, интересный. Внимание, погонщики. Внутри правил дорожного движения надо соблюдать. Все, кто водит своих четвероногих друзей по немецким дорогам, то есть собак, кошек на привязи, кто их водит там, да, кто-то лошадь свою водит, они должны соблюдать правила дорожного движения. Несомненно, современные отары овец адаптировались к новым условиям и пройдут проверку водительских прав во сне. А такое есть. Если ты вот представляешь, вот мы идем, вот Какой умный баран. я ходил Пешеходничку пошел. да, с родственниками ходил. У нас серьезно, у нас утки переходят дорогу по зебре. Когда мы пошли гулять там с Вы в родственником, каком мультике живете? да, в мультике живем. Собака, короче, знаешь, с собакой идем, подходим к дороге, он садится на тротуар, смотрит справа-лево, машины едут, нет. Такой, нет, все, он такой, мол, все, пошли. Собака, все, раз, переходит дорогу, как хозяин сказал, да. Потому что если человек сейчас на машине будет ехать, и он собьет собаку, и ему тогда лучше сразу идти и петлю мотать, короче, да. Оу. Да, это очень жестко будет, потому что... Потому что собака переходила в положенном месте. Да. Потому у нас так много кто на эту тему шутит, они говорят, если задавил собаку, это, ну, как бы, ты человека, когда задаешь, тебе не такой штраф будет, как ты задаешь собаку, да? Это, короче, жестко. И так же самое, как... Негуманно. Да, как вот на грузовике проводил в свое время, да? Скоростной Да. режим. Да, скоростной режим вообще. Сейчас месяц назад новые штрафы утвердили, я таблицу посмотрел. У меня вообще даже машину заводить неохота, да. Вообще скучно стало ездить. Ничто не истинно имеет в виду, что скоростной режим еще соблюдают животные, там, барана. Да, конечно. Если ты сейчас будешь с собакой бежать по тротуару быстрее, чем 20 км в час, тебе тоже оштрафуют. 220 километров бежать собака. Да, если ты будешь, ну, больше 20 км в час, то есть ты бежишь по тротуару, на тротуаре допустимая максимальная скорость на тротуаре 20 км в час. Будешь с собакой бежать там 25, ты попал, да? Уже на 5 нарушаешь, как бы, ну... Попал, мне кажется, в книгу рекордов Гиннесса. Что самое быстро распрощался с бабками, да? Ну вот, это реально такая штучка есть. То есть я заплатил, вам говорю сейчас из личного опыта, когда я в свое время еще занимался плохими вещами, чем сейчас Илья пытается бросить. Я пытался прикурить на велосипеде ехавший и не держал руль руками. Из-за этого я заплатил в свое время 10 евро штраф. Сейчас уже, наверное, штраф стоит 20 евро или 25, да. Короче, зажигал сигарету и ехал на велосипеде. Не держал руль руками. И заплатил 10 евро штраф заплатил. Меня полиция увидела, развернулась, догнала, остановила. Мне там лекцию давай читать, короче. Это было давно неправда, 18 лет назад. Закиси коза! А особенно, когда проезжаешь через трассу, которая проходит по лесной чаще. Вот по лесу, кстати, да, там на велосипеде быстро будешь ехать. Если кому-то это не понравится, тоже могут тебя стукануть. Согласен. На мопеде, там, по лесу, на транспортных средствах, где есть
Двигатель внутреннего сгорания вообще жесть. Ну уж не появляйся, иначе пожалеешь навсегда. Закись азота не включает, да. А закись азота, конечно, если включишь, ты как бы... Закись гороха. Закись гороха! Горох, фасоль, там все дела вот эти, да, все, которые газообразующие. Животные там как суицидники. Ну, я бы не сказал, как суицидники. Больше суицидников как бы не животные. Ну, кошаки там, люди, может, какие-то некоторые. Как бы, а так, в принципе, нет. Собаки очень умные, кстати, животные. Это видно, потому что они соблюдают право дорожного движения. О чем мы тут говорим сейчас? Но пункт номер 15 опять связаны напрямую с автовладением. То есть, ну, даже не то чтобы авто. Ладно, я пойду. Спасибо, за что заходил. Якоч. Спасибо большое от души, да. Мы с тобой скоро обязательно сделаем кое-что, я тебе говорил. 100 пудов. Это будет очень весело. Пункт номер 15. Нет пустого бака. Это первый пункт был, когда мы начинали делать водительское удостоверение. Это реально такая хрень. То есть, если ты где-нибудь остановишься на магистрали, и из-за того, что у тебя закончился бензин, это тоже будет караться штрафом, да. То есть, это есть такая хрень. Нельзя. То есть... Что в смысле? Бензин закончился. Что? Заправок, у нас заправок до хрена. Мы не в тайге живем. У нас заправок, блин, каждые 10 километров заправка стоит. То есть ты не имеешь права на магистрали оставаться где-то с пустым баком бензина. Так не пойдет. Там есть... магистраль, конечно, там же это... Там движняк. Ну, прикинь, ты едешь 250, у тебя бензин кончится. И все, и труп. Как бы... И получается, по немецкому закону это действительно запрещается, пустой бак на автобане. Именно на автобане, то есть на магистрали. Что еще как бы много сейчас запретили дорог, но есть еще определенные дороги, где прям ты можешь ехать газ-палас по закону, да. То есть если у тебя будет ехать Lamborghini Aventador 335, ты можешь ехать 335. И то тебе, ну как бы, конечно, в понятиях разумных, да. То есть если ты там по левой полосе более-менее держать расстояние там, да, ну, всякое бывает. Тем более Lamborghini 300 разогнаться вообще 5 секунд. Причины этого закона, конечно, можно понять, но это не тот случай, когда мы намеренно остаемся в боковой полосе, чтобы получить роскошное топливо от АДАЦ. АДАЦ — это у нас такая транспортная компания, которая помогает тем, кто в дороге поломался, техобслуживание такое. Да, типа того, да. У меня есть тоже таких, как бы, карточки на мое имя, на имя жены. Специально я сделал семейный такой тариф, плюс там страховка внутри. И пару раз она мне уже помогала. Звонил, приезжали, помогали. Классно, да, потому что, ну, всякое может быть. И как бы она у меня действует на территории Европы. И я плачу очень большой взнос. То есть, если даже где там тяжелые случаи будут, они меня даже на вертолете в больницу увезут, там все дела, там, да, ну там очень много пунктов. Потому что мы передвигаешься по Европе, допустим, я плачу большую сумму, чтобы, если я сломаюсь на машине в Голландии, в Чехии, в Австрии, в Италии, меня прям привезут домой, куда я хочу. Это уже от меня зависит. Если получишь... прям на весь Евросоюз работает. Да, на весь Евросоюз. Без разницы, где я буду в Европе находиться, меня привезут, куда я пожелаю. Потому что я плачу один раз вот сумму. Жмуриков, здравствуй. То есть я плачу один раз сумму плачу, то есть есть минимальный взнос, где тебя везут до следующего ремонтной мастерской, а у меня сумма такая, то что куда я захочу, туда меня повезут. То есть я скажу, меня везите туда, у меня там есть знакомые отремонтируют, или я выбираю, короче, да, там даю тебе машину, чтобы ты добрался до своего отпуска. Если там какие-то случаи, тебя на вертолете довезут, там вообще очень много чего включено. Это очень полезная вещь. Другим надо еще поучиться. Вот это. Они вот много лет работают, вот у них вообще на уровень подняли уже, конечно, и много кто им пользуется. Я говорю, ну у нас, конечно, некоторых автолюбителей посмотришь, им без этого тяжело. У нас, если на спидометре 200 плюс, но ты едешь 90 плюс, держи штраф. Ну да. Да. Ну, у нас, видишь, как бы 200 ты можешь ехать, но есть, конечно, закрытые. Забавный закон сейчас в России принимается не народом и действует против него. Да, об этом мы разговаривали тоже. Это очень жестко, тяжело и больше всего меня печально это... Да, не будем о печальном. Мне больше всего, конечно, то, что это свободы слова никакой.
люди никто, много чего такого. У нас так в Давайте, нет. давайте вернемся к Германии и Давайте, забавным да, законам. давайте Ну, вернемся ребят, к немножечко, забавному. да, давайте немножко. Все-таки настроение предновогоднее. Всех с наступающим. Давайте Да, как бы да, да, вот, да. вот уже скоро, вот сейчас 2 раза глазами моргнешь, и уже как бы И скоро Новый 2022 год, да, настает. Да, да. давайте пока просто немножко разбавим вот это все юмором, позитивом и всем самым таким добрым и хорошим, ребят. Итак, какой у нас там закон остался? Не остался у нас. Еще осталось еще два. То есть, Еще 2 закона, ребята. да, номер 16 это брошенный рой пчел. Если пчелиный рой не преследует хозяин, он считается бесхозным. Однако, преследуя рой, владельцам разрешается заходить внутрь незнакомой собственности. В конце концов, именно это облегчение, этот абсурдно забавный закон предлагает будущим пчеловодам. Ну, то есть, Ну, ну хрень какая-то. Кстати, держи в ухо. непонятно, Муриков, большое непонятно. спасибо. Да, это непонятно, но как бы пчелы, они же летают по воздуху. Да. Ну, Ну, я вот без хозяина как-то. да, бесхозные, когда там, типа, да. Ну, у них там Бесхозная у пчела каждой же пролетела пчелы, там, раз. допустим, у каждой пчелы же ты не увидишь QR-код, да, там, правильно, табличка какая-нибудь там, да. У них такой номерной знак такой, они такие летят с номерным знаком, такие, что за дела, да. И самый прикольный, конечно, закон номер 17, это вообще, он связан серьезно, да, то есть, как сказать, напрямую страна футбольная, да, шикарный салон, не то что в моей шестерке. Ты про мини-купер, наверное, да, мини-купер шикарный, я на нем ездил, кайфовал. Короче, Про жмуриков, наш ТАСС лучший ТАСС в мире, ТАСС. Да. нормально, нормально. 17-й закон, это футбольные поля. Этот закон еще в 1896 году из ряда бесполезен, потому что логичен. Он гласит, что футболистам, короче, с футбольным полем, вот это вот все запрещено им, там такое, чего? То есть футбольное поле, ты на нем должен только в футбол играть. Если ты пройдешь на футбольное поле там с баскетбольным мячом или с волейбольным, все типа, да? Чего? Ну хрень, ну такая хрень полная, да. Бадминтончик что, нельзя сыграть? Пук-пук-пук. В Германии есть Но закон о запрете уничтожения ульев шершней. Я не знаю, но шершней у нас хватает, но вот ульев, чтобы уничтожать, я не думаю, потому что... отойдите, свободу шершням. Да, я не думаю, что такое есть. Хватит уничтожать шершней. Да. Что они вам сделали плохого? Как-то так. Ну, вот такой небольшой стримчик, вот такие 17 прикольных и в то же время таких вот, некоторых бесполезных, иногда до глупости смешных законов, да, потому что когда я вот рассказывал, до сих пор еще у меня вот это в голове крутится, то есть атомную бомбу взрывать нельзя, иначе 5 лет тюрьмы. Ну, то есть, когда ты вот... Мне помыться бы. Да, тебе бы помыться бы, успеть бы до туалета добежать, чтобы штаны не сделать, да? То есть там машины после утопления или каких-то природных явлений с молотка толкают за копейки. Да. У нас машины, во-первых, приходят через море контейнером, да, которые в Майами где-нибудь там их утопило волной. Наша машина как бы здесь по месту уже, у нас таких-то наводнений мало, но если есть, да, если машина была утопленником, но, к сожалению, это не как в России, то есть высушить и продать как новую не получится, у тебя там на эту машину наложено клеймо, документ есть, в компьютере забито и подтверждает, что эта машина была утопленником. И это будет тяжело, потом это ты уже не уберешь, да, то есть это я вот смотрел, у нас машины с Америки привозили, допустим, да, и знаешь, что она была утопленником, ее там подсушили, там ее там, короче, там подрихтовали, там пару запчастей поменяли, типа, и продают ее, как будто ни в чем не бывало. Здесь как бы такое не прокатит. То есть, если здесь один раз в компьютер попало клеймо, то есть по номеру машины, по номеру шасси, номеру мотора, все. То есть все уже, да. Любой другой, кто на учет пойдет ее ставить, ему при постановке на учет скажут, что с машиной уже было до этого. Если что-нибудь такое серьезное было, да. А есть такие серьезные вещи. Вот у нас проблемка была год назад у знакомого. Мне надо было это все разруливать. И, то есть, тебе ее закрывают, снимают с учета государства.
И потом А, тяжелые волокиты все назад вернуть, как бы, да, если там, если вовремя не заплатил за нее налог государственный, вовремя не заплатил страховку. Есть много всяких приколов. И самый один важный прикол был, знаешь, когда вот в России, подожди, в России только битые каршеринговые за копейки идут, и то не все. Ну да, там вот эти вот Hyundai Solaris какие-нибудь таксишные там, или, я не знаю, там Пиканта вот эти вот. Ну, это, конечно, грустно, да, потому что насчет этого здесь мне вот это и нравится, да, то, что берешь номер, машину можешь пробить по базе, и ты видишь, что с ней было в том или ином месте или время, да, уже как бы интереснее. Это, кстати, в Англии еще круче сделали. У них уже все дигитализировали. Я вот в Англии был в гостях, и чувак мне рассказал один классный факт. То есть они все это, ремонт и все, техосмотр пробивают по номеру, забивают в компьютер. Если ты идешь покупать машину где-нибудь в Англии, ты берешь номер машины, забиваешь его в компьютер, и тебе вся информация в открытом доступе. То есть тебе даже бабки заплатить не надо. Ты можешь посмотреть, что с машиной было на последнем техосмотре. Прикинь? Ну, как бы вся открытая информация в доступе. ну, Из-за этого... бортовой компьютер вот это, да? Компьютер вот это вставил, и тебе рассказывают Не-не-не-не, он правда. там нет, все это можно стереть. Там-то не, там нет. Там это все, А, там все это можешь смухлевать. А именно информацию, которая была на техосмотре государственным чиновником, да, здесь которая уже была все. записана, да, Здесь уже. она будет записана один раз по ВИНу, по ВИН-коду, забита в компьютер, и, соответственно, если ты будешь покупать тачку, берешь код, задаешь в компьютер, и ты такой, о, и ты знаешь всю инфу про машину. То есть, какие у нее были поломки на последнем техосмотре, и еще какие-нибудь, может быть, интересный факт для тебя. И, соответственно, когда ты машину покупаешь, он сказал, чтобы кто за машину хорошо деньги запрашивает, как бы они, соответственно, эту информация вся есть про эту тачку. А кто машину продает, этой информации нету, и приходится им продавать там за штуку фунтов еле-еле, потому что, может, они какую-то инфу тебе скрыли, которую ты не должен знать, ну, соответственно, они столько денег за эту машину и не получат. Такие вот дела. Мгм. То есть Да, есть плюсы и минусы. это Э, есть. Очень большие плюсы и минусы, но там на минус мне ничего не нравится. В Англии убирают потихоньку нал, все через карту. Это там Ну, наличные деньги не котируются, как и в Америке. То есть, если у тебя карточки нет или... Потому что они живут по кредитной истории. Совсем ну там да. другая песня. Там, то есть, э, приходишь в банк, тебе зато дают быстрый кредит, и ты должен показывать, что у тебя приходят бабки, зарплата, и, соответственно, ты в силах потянуть тот или иной кредит. Ну, как бы у тебя деньги есть, у тебя есть приход, у тебя есть уход, и ты еще ездишь в отпуск, ремонтируешь машину, ты тратишься, и ты не в минусе. И они смотрят, этот банк, на это, у тебя денежные движухи есть, и, соответственно, тебе намного проще будет дать тот или иной кредит. Вот и все. Мгм. Вот как бы Мгм. они в этом плане двигаются. У нас до этого сейчас уже тоже начинает доходить. Ну, как бы все равно здесь еще смотрят более-менее по доходу, пока Мгм. еще. Считают, сколько наперед, сколько тебе можно было бы дать. Но это все, знаешь, такое дело. Я говорю, если деньги с оборота берут, тоже будет в той или иной сфере будет тяжело. Но, как бы, мы, как маленькие персоны, нам тяжело будет что-то здесь Нам, изменить. нам не особо-то страшно, потому что у нас-то, в принципе, и таких сумм нету, да, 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 да. которые мы там Пускай, да, хотели бы. да, Вот. тебе надо все Ну, время пока. говорить, бойтесь тех, у кого миллионы. Вот так вот. Там как бы, Ну, ну, есть то, что есть, там, покушать есть, заплатил все необходимые услуги за свет, за газ, там, противогаз, все, маски есть от ковида, там, я не знаю, да. Ну, все да, такие, да, да. наша такая бытовуха, чай, кофе, картошка, как бы все это на месте, все присутствует. Вот иногда, конечно, смотришь, цены растут быстрее, чем тебе зарплаты добавляют, но это как бы всегда было во все времена, во все века. Инфляция, это финансовая канитель. Кто-то выигрывает, кто-то проигрывает. Ну, это такое большое казино. Это не Мгм. реклама, это просто факт. Такие вот дела. Анимешник тебя спрашивает, когда стрим? Скоро будет. Позже, Позже ребятки, будет стрим. попозже. Сейчас Позже. Сейчас. немножечко есть пару идей по поводу пока день на улице. Хочу показать вам, какая у меня на улице за окном Да, вот сейчас красота. показываю. Стрим ты можешь делать, когда будет темнее, а сейчас записать тебе надо, какая красота. Запиши, Да. запиши, Запишу запиши. обязательно, похвалюсь, потому что Олег показывал сегодня, ну, да, у них вот это вот все, гирлянды, все дела, но у них нет снега, ребят. Мгм.
Ахахахаха. Да. Короче, сейчас спасибо тебе еще раз, что напомнил. Ха-ха-ха. Я надеюсь, я специально поеду как-нибудь. У нас есть отличное место в 100 с лишним километров от дома на горе. Ага. И там Вот. зима, блин, лучше, А, чем как в Сибирь такая прям. То есть это совсем недалеко от меня есть место. Если я еще сюда приеду, прям да. Видите? я буду Видите? лучше, чем в Сибири. Но это я тебе как-нибудь сделаю. Мы поедем туда, надо просто выбрать время, чтобы солнечная погода была. Там кадры будут, конечно, слюнки. Чеканок мотиватор. Видите, Чеканок лучший мотиватор. Сразу, Да, видите, я его сразу. подсадил, а он говорит, да и все, иди нафиг, я в город тогда попер. Я поеду в гору поеду, покажу тебе, что есть снег, все дела. Я, говорит, в горы попру, говорит, и покажу, что у меня тоже есть снег. И не Нет, будешь ты надо мной смеяться. Вот е- так вот, ребятки, вот так вот. Чеканок нет. мотиватор. Просто у нас вот так вот. А есть, конечно, места поинтереснее. Ну, что поделаешь. Но у нас, с другой стороны, мне нравится местность, где живем, то, что наводнение, как бы, проблем нету, да. Если наводнение начнется, до нас долго вода не дойдет. Как бы, это такое тяжело, да. Другим людям не повезло. Да, но вот Не эти дай все... бог, У нас такой регион, природные. никому не желает. Конечно, это все плохо, но это природа играет с нами иногда злую шутку. Мы это бессильны здесь что-то изменить назад. Некоторые вещи, конечно, можно было бы сделать изначально уже, да, но это опять же не в наших силах. Имеем, что имеем. Да, здесь надо брать вместе целиком, там, допустим, все продумать это дело. Но как есть, а так, в принципе, я говорю, это будет скоро, потому что я сам уже хочу снег посмотреть, я уже не могу уже. Но я думаю, вот накануне Рождества, чуть ближе, я думаю, через недельку будет время, поедем обязательно. Дети тоже любят снег. Съездим, посмотрим. Будет такая небольшая зимняя сказка. Все, ловите его за слово. Цепляйте Конечно, его за слово. вы ловите за слово. Да, научился он у меня вчера. Вы обязательно это скоро увидите на канале. На канале. Все будет на канале обязательно. Спасибо, Чеканок, за то, что присутствовал. Это тебе вот. Поговорили, пообщались. Вообще в описании там... Хотя есть в описании, но я еще раз добавлю сейчас, изменю В чуть-чуть. описании есть, ребят. В описании есть. Заглядывайте в описание обязательно. Все Да. не Делитесь стесняйтесь. трансляцией. Да, Ставьте делитесь, лайкосы. репост, лайкос, все дела, вот эти вот, все, Кнопочка поделиться прям раз да, на страницу ВКонтакте. И вы помогаете нам, а благ, мы развлекаем вас. да, Надеюсь, вам всем все понравилось. Это были 17 забавных законов из Германии. да, Олегович, да. драйвер. В следующий раз будет 53 оттенка, да? Не, шутка. Шутка. 53 оттенка Германии. Да. Нет, Слушай, ну это кликбейт. да. Хороший кликбейт. Посмотрим. Я уже об этом думал как-то, но это все в будущем. Не буду далеко наперед убегать, но обещаю, но если снег пойдет, вы это в ближайшем будущем увидите. Или снег пойдет, или я сам поеду там, где лежит снег. И, соответственно, Отправляю снег в Германию. отправляю прям вагон. Я привезу на YouTube нашу зимнюю сказку обязательно. Кстати, если... Ребят, отправляю вагон прям все. Да, Аурю. сейчас Аурю как не в себя. 5 минут сейчас я еще поработаю, и завтра покажу несколько впечатлений о нашем рождественских украшениях, которые я сегодня уже записал. Завтра будут на YouTube. Вам такой маленький спойлер. Забегайте, посмотрите, пишите комментарии. Да, ребят, не Такие вот забывайте, дела. еще у нас с Олегом есть такая вкладка, как шорцы, вот, заходите туда, тоже там прожимайте лайкосики, это буквально видосики по 15 секунд, я там стараюсь выкладывать какую-то бытовую свои моменты, да, ну вот, как влог вести, сплю, вот, я там с черепахами, вот, я на улице, чем занимаюсь, как бы, да, в отсутствие Да. стримов время, потому что стримы у меня в основном игровые, но шорты есть и по игровой тематике, так что заглядывайте, подписывайтесь на наши каналы. Всем, ребятки, огромное спасибо за вашу колоссальнейшую просто поддержку. Всем, ребята, пока-пока. Пока-пока. Продолжение следует. Оставайтесь с нами. Приходите на стримы.